Всем привет! Меня зовут Варвара, я владелица двух прачечных в городе Сергиев Посад. И сегодня к нам в гости на стирку заглянули вот такие вот замечательные игрушки. У меня 3 детей, поэтому опыт стирки игрушек мягких у меня большой. И скажу вам честно, что вот такие вот игрушки одноцветные, пушистенькие, их стирать вполне можно. Вот такие игрушки, как этот Микки Маус, подлежат только лишь химчистке. По одной простой причине. У этого Микки Мауса разные цвета есть на изделии. И, скорее всего, вот эти вот красные, желтые детали, они могут покрасить белые детали. А в химчистке это все будет делаться без применения воды, и риск того, что покрасится игрушка, он исключен. Поэтому стирать мы будем сегодня вот такого вот мишку. На самом деле не зря вот эти вот игрушки называют пылесборниками. Обидно, конечно, но так оно и есть. В них наполнитель, который в себя впитывает пыль. Шерсть у этого мишки, она тоже такая очень ворсистая. И в ней вы даже не представляете, сколько может накопиться мусора. Вот даже его глазами видно. А то, что не видно, даже страшно себе представить, что это. Стирать мы будем, поскольку это все-таки детские игрушки, будем стирать вот таким средством, на котором указана маркировка Baby. Вот, оно гипоаллергенное, безопасное для детей, хорошо выполаскивается, так что будем применять его. Медведь идет у нас в мойку. У нас очень большие барабаны в нашей прачечной, поэтому мишка там разместится вполне комфортно. Если у вас 2 таких больших игрушки, вы можете в машинку положить 2, они прекрасно сюда вместятся. Наш медвежонок стирается, ему еще предстоит сушка, но вы не отключайтесь, потому что в конце ролика девушек, которые любят плессированные юбки, ждет интересный лайфхак. Ну что ж, наш милый добрый мишка постирался, отжался, но обязательно нужно учесть, что внутри он набит наполнителем, и лучше бы, конечно, его посушить. Хорошо, что в наших прачечных есть сушилки, причем они больших объемов. В такую сушилку может влезть даже 2 или 3 медведя. Вот. И отправляем его сушиться, чтобы в нем не завелись никакие микроорганизмы вредные, потому что с этим мишкой будет потом играть ребенок. Итак, мишка закончила у нас сушиться. Достаем его, принимаем его в наши теплые объятия. Он сам теплый, вкусно пахнет. Посмотрите, какой он пушистенький стал. После сушки чистенький. Все эти пылевые клещи гадкие из него исчезли. И теперь он готов опять радовать своего хозяина. Так что если у вас есть такие мягкие игрушки дома, большие, которые не помещаются в ваши машинки стиральные, если у вас дома нет сушильных машинок, пожалуйста, приходите в наши прачечные стирка.com в вашем городе. Если же в вашем городе нет таких прачечных, вы всегда можете стать нашим партнером. А если вы досмотрели наш ролик до конца, то наверняка вы хотите узнать, как все-таки стирать плессированные юбки, чтобы складочки остались на месте. В детстве у меня тоже была плессированная юбка, я не знала, как ее стирать, и поэтому складочки у меня исчезли. Но теперь я знаю, как это делать. Берем колготки. Лучше всего взять какие-нибудь старые колготки, обычные, капроновые, которые не жалко. Аккуратненько складываем юбочку. Не мнем. И по всей длине колготок мы вот так вот заталкиваем нашу юбочку. Растягиваем. Колготки затем нужно обязательно завязать. По опыту скажу вам, что юбка может из колготок выпрыгнуть. Вот. И такую вот колбаску мы будем стирать. Если мой совет вам пригодился, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.